Ребят, всем привет! С вами Архипов Лайф, как прежде. Вот примерно в таких условиях я решил, что надо сменить Камри и взять что-то посерьезнее. Но тогда был дождь, и я боялся, что я не выеду из подобного места. Я даже маленько побуксовал на Камри. Так и появилась Subaru в нашей семье. Когда едешь на паркетнике по таким местам в дождь, чувствуешь себя прилично. Но когда ты на Камри заезжаешь сюда на седане, вот эти ямы везде, как бы бампером не зацепить, не отломать чего. Да, появляется огромное желание пересесть на что-то повыше. Ребят, ну а сегодня я хочу рассказать о 3-4 моментах, которые меня беспокоили все это время, почти целый год, которые мы никак не могли найти ни в каком сервисе. Как я сэкономил, наверное, 1050 сейчас вот в данный момент на этой неделе. Как у меня заглохла машина на этой неделе. Также я начал делать скрипоизоляцию, антискрип этот делать начал. Но это в следующем ролике покажу. А сегодня остановимся на подвеске и на закусывании руля. Вот. Все вы помните, что у меня была нерешенная проблема, то, что у меня руль подкусывало, то, что у меня брянькало, когда я проезжал по щебню, стыки дорог, машина чувствовала, и звук неприятный был. Кто что говорил? В одном сервисе говорили рейки хана, в другом говорили стойку надо делать. Но со стойками у меня все в порядке, потому что машина 150-160 ведет себя очень прилично и устойчиво на дороге. Поэтому у меня все-таки были подозрения на рейку и на суппорта. Хотя суппорта мне перебирали прошлый год суппорта перебирали. Резинки вот протачивали, там вот эти канавки, в общем, делали их. Но, похоже, маленько не доделали. Итак, первая проблема. Я приехал в один сервис, говорю: ребята, найдите мне, пожалуйста, стук слева. Сервис этот в Томске находится. Не буду говорить название. В общем, ребята посмотрели, говорят: у тебя все живое. То есть покачали, загнали на подъемник. Как и всегда, у меня все живое там. В автомобиле ничего не гремит, ничего не стучит. Короче, сначала ничего не смогли найти. Потом, минут через 5, парнишка приходит, говорит, что да, реально у тебя слева рейка стучит. Левая тяга, вот, которая из рейки выходит, там, говорит, стук есть. Сели они, прокатились, приезжают, говорят: стопудово это рейка. В общем, 10-17 тысяч примерно сказали мне за перебор рейки. Ну, примерно 3-3,5 за установку. Снять, поставить, там прокачать, жидкость эту залить. В итоге она 20-ка где-то обошлась бы, наверное. Вот, в зависимости от того, надо было там делать вертикальный вал или только горизонтальные валы надо было протачивать. Ну, они мне вилку такую обозначили. Я, значит, закидываю удочку. Сколько стоит новая рейка? Я на Камри себе ставил новую рейку. Отдавал порядка 14 тысяч 3 года назад, 4 уже года назад.
Вот, проездил на ней 3 года и не жалел. Все хорошо было, она не застучала за эти 3 года. Прошла, наверное, сколько, 1060 или 80 километров я проехал, 75 где-то. Ну, то есть отходило свое, дай бог. Ну и у меня возникает желание здесь, может быть, поставить все-таки сатовскую рейку, вот эту китайскую, чем делать. Но не дает мне покоя цена. А вдруг это не оно, я сейчас выкину опять эти 25 тысяч, ничего не изменится. В общем, решаю я к ним пока не ехать. Заезжаю в другой сервис, где мне делали суппорта как раз таки ребята. Карданчик смазывали в этом месте. Я просил их кардан, думал, кардан закусывает, то, что у меня руль вот подкусывал, я говорил. В общем, я у них уже был. Ребята начали с того, что машину загнали на яму, опять начали ее шатать туда-сюда, короче, раскачивать ее, опять ничего не обнаружили. Я говорю, ребят, ну, чудес не бывает, у меня звук есть, поэтому, говорю, давайте искать. Я говорю, не уеду отсюда, пока не найдем. В итоге ребята снимают колесо переднее, тягу снимают, откручивают, короче, тягу, которая идет к рейке от ступицы. Тяга, короче, как новая, говорят. Ну, то есть они мне опять утверждают, что у меня подвеска вся нулячая, как будто там ее недавно поставили. Короче, придраться не к чему там вообще получается. То есть они ничего не находят. Поехали, говорит, прокатимся. Я говорю, ну поехали, прокатимся. На ходу мы точно услышим. В общем, поехали, прокатились метров 300. И Иван мне говорит, все, говорит, поехали, я понял, что у тебя. Приезжаем, колесо опять снимаем переднее, достает колодки. И, ребят, вот колодки слева, сверху и снизу, когда входит колодка в суппорт, есть вот эти вот направляющие, не направляющие в суппортах, а на колодке сверху есть такая и снизу пазик такой, он входит в суппорт. Вот, ребят, смотрите, вот это вот место, где вот колодка здесь, и снизу такая же есть. Ну, снизу здесь, наверное, не видно. Вот, здесь тоже входит где-то вот. Короче, Иван его берет, молотком или кувалдой расплющивает. То есть эта колодка болталась в суппорте. Не направляющая там никакая, а именно колодка. Там под эти колодки нужно монтажные скобы будет поставить. Ставим колодки на место, точнее вот эту вот с левого колеса колодку ставим на место. Плюс маленечко ослабляют рейку, чуть-чуть, и потом ее подтягивают до нужного момента. И говорят, езжай, пробуй. Я так с недоверием, конечно, думаю, блин, неужели все так просто? В итоге сажусь, ничего не слышу. Все идеально. Садимся потом с другим еще парнишкой, он со мной проехался. По тем же кочкам проехался, которые всегда там машина гремела, то есть стучала там, я думал, подвески там просто хана, там рейки или чему-то еще. Поехали все эти кочки, проехали. Тишина, ребят. Представляете, какая ситуация? Ну, я, естественно, радостный. Звук пропал. Цена вопроса копейки там, можно сказать. Ребята ничего с меня не взяли. Говорит, кофе потом купишь. Но я в следующий момент начинаю докапываться. Ребята, почему тогда у меня закусывает руль? Я говорю, может быть, все-таки это рейка или крестовина. Там вот этот вертикальный вал, червячный вал там закусывают. Они говорят, нет, не может быть.
у тебя, говорит, 100% ГУР. Блин, ну ГУР, я говорю, менял в прошлом году, когда машину купил, контрактный поставил. Я говорю, неужели и мой ГУР, и этот ГУР был плохой? 2 ГУРа и таких вот конченых сразу попались. Он говорит, ну да, возможно. Ну, естественно, новый ГУР покупать, когда уверен не на 100%, я не хочу вот так вот рисковать. Но я думаю, никто не хочет 20-ку, 30-ку выкидывать там за ГУР, за этот. Можно было бы деньги, конечно, отдать, если бы знать 100%, что дело в нем, в насосе. Я говорю, а может крестовина? Он говорит, нет, крестовина там через 30 градусов подкусывает. Это не крестовина. Хотя в другом месте мне в магазине говорят, что это крестовина. Так ведет себя. В первом автосервисе сказали, что это рейка, из-за рейки так подкусывает. Ну, короче, сколько людей, столько и мнений. Но меня это, честно сказать, напрягает. И вопрос надо решать. Это также безопасность. В первую очередь, конечно, чем просто там вот напряг от того, что там кусает. Когда едешь, ничего не кусает. Когда вот стоишь на асфальте, там рулем поворачиваешь, тогда подкусывает. Вот это вот идет ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, я показывал. Вот, вчера спрашивает у меня в комментариях товарищ, у меня, говорит, такая же проблема, ты, говорит, решил вопрос? Я говорю, ну, я вот сегодня на неделе, на днях, говорю, видео запишу как раз и выложу по этому вопросу. Вот, это второй момент, который я пытаюсь докопаться до истины. Но он открыл капот, значит, Иван, мастер вот этот, заведенную смотрит, там что-то смотрит, шланги посмотрели, жидкость посмотрели. Жидкость, короче, красненькая, вся прозрачненькая в идеале. Шланги нигде не пережаты. Ну, как бы вообще все в порядке. То есть, ну, блин, ничего не должно вот из этого влиять. Потом говорит, заглуши машину. Я глушу машину. И он мне такой, езжай за ремнем. Я говорю, в смысле? Я говорю, менял его 20 тысяч назад. Он говорит, езжай. Ну, я думаю, ну ладно, что, поехал. 650 рублей, купил ремень. Приезжаю, вот он мне достает, снимает старый ремень и дает новый. Смотри, говорит, видишь, как съело. Я фотографии прикреплю здесь, наверное, посмотрите. Ну и реально, шкив настолько расточил канавки вот эти у ремня. Плюс он в 2 раза тоньше стал, ремешок. Ну, он говорит, что скоро, возможно, он порвался бы. Ну, наверное, так и есть. Короче, заменили ремень, заводим. И красота, ничего не закусывает. Ребята, цена вопроса. Я говорю, сколько денег? Нисколько. Я говорю, что, плюшками и кофе отделался, что ли? Он говорит, ну да. Я уже привез там на чаепитие, на кофепитие там вкусняшек. Так что, блин, ты 1300 рублей и столько сэкономленного бабла. Рейка 25, насос 25, там 50-60 рублей. Просто, ребята, мне спасибо, ребятки. Я был очень радостный. Я даже, ну я, короче, заржал даже просто от нервоза вот этого, что произошел, когда вот это все произошло. Когда я завел, рулем кручу, и все у меня нормально, я просто ха-ха-ха. У меня нервный смех, короче. Я столько времени искал причину, а тут всего лишь-то ремешок. Да, вот такой неожиданный сюрприз был на этой неделе. А теперь перейдем к моменту, который меня разочаровал. На неделе я, значит, приезжаю к отцу, машину ставлю, там что-то 15 минут делаю, выхожу, а машина не заводится, ребята. Она не заводится. Я ее маслаю 10-15 раз, где-то пытался завести. Крутит и бесполезно вообще. Просто бесполезняк.
Я сижу в недоумевании, блин, целый день там, всю неделю, сколько вот катался, с того года у меня не было вот этой проблемы. И тут раз тебе. Я сижу, не знаю, то ли на сигналку, на имбилайзер, там, на какой-то думать. Про катализатор начал думать. Вечером давай читать там про катализатор. Уже думал, катализатор ехать удалять, что ли. Хотя она же у меня перепрошитая, там, евро 2. Что, какие там моменты еще? Ну, еще что думал, уже не помню про что я там в интернете начитался там. Короче, думал, надо опять бабло готовить. В общем, я решил не трогать автомобиль. Вечер, короче, почитал в интернет, поизучал, там порастраивался маленько. С утра, думаю, поеду в сервис, узнаю у ребят, там, что замена стоит, там, катализатор этот, если вырезать. Ну и вообще причины, думаю, узнаю. Они мне говорят, ну, а типа, что там у тебя, это и не в катализаторе, может, там причин-то много быть. Кто-то пишет на форумах, что из-за коробки там машина не заводится, реле там и датчик положения коленвала. Ну, она бы, наверное, постоянно не заводилась, я так подозреваю. С утра, с полпинка, ребят, с полпинка просто джик и завелась. То есть у меня такое подозрение, что она поднагрелась там или что, завыебывалась, короче, что-то машинка. Дает о себе знать, что что-то надо заменить. Вот такой неприятный моментик. Сейчас пока что, наверное, начну с бензонасоса. На неделе заеду в сервис, чтобы проверили там как-то давление. Может, на горячую там проверить давление, я не знаю. Короче, как решу этот вопрос, ну, я, естественно, скажу, поделюсь с вами. Может, кто что-то тоже вот такое вот бывало, но это же не каждый раз у меня, то есть это вот раз за 10 месяцев произошло, то есть вообще штука непонятная совершенно. Просто какой-то выпендрёж. Вот. Ну, не хотелось бы заглохнуть так бы где-то вот вдалеке от города, за городом где-то. То есть однозначно буду делать, буду искать причину. Может быть, придется поездить по нескольким местам, нескольких мастеров послушать. В общем, посмотрим. Буду держать в курсе. Ну и что, ребят, будем прощаться на сегодня. О наболевшем и радостные вести рассказал, которые произошли, блин, буквально за вот эту неделю. Плюс на этой неделе я начал антискрипт делать, но это в следующем ролике покажу, поделюсь, там есть какие подвижки в этом или нет. В общем, ребят, всем пока. Там, подписывайтесь на канал, если интересно, ставьте лайки, дизлайки, там, пишите в комментах, может, что-то у кого-то встречалось подобное. То, что машина глохнет и никак себя не показывала. Все, до встречи, ребят.